Всем привет, мои дорогие зрители, с вами я, Император. Как видите, мы сегодня будем смотреть ролик названием «Кто-то стучит в вашу дверь». Бывает. Верите? А, О мой бог! Have you seen my baby? She's not a day nor a lady. Not in the way she walks, the way she talks, or the way she музыка хорошая. loves me. Just look at me. I'm like a monkey in a coconut tree. You know I'm overjoyed, 'cause boy, oh boy, she's my gal. She acts me when... Ну чё, я не понимаю опять страха. Тем что делает игрок с зрителями? Это миллиард раз хуже, чем этот челик просто... Что случилось? Он просто поел и... Что игрок с зрителями там делает? Построил-ка машину высшего преемства, как у каждого зрителя. Клянусь, это лучше, чем что игрок с зрителями делает в этом случае. Я тут. Ладно, Эй, я отзовитесь. здесь. Тут кто-то есть? Откуда этот звук? Помогите! Он Эй! исходит из коробки. О! Что это, черт возьми? Что это за херня? Привет! Я Верите, твой друг-помощник. Спрашивай что угодно. Я знаю все. Хорошо, хорошо, приятель. Я серьезно, поверь мне. Что ж... Ну и сколько будет 2 плюс 2? 4. Отлично. Какая столица Франции? Париж. Э, Погоди, во сколько блоков взрывается крипер? От 3 до 4 блоков. Я думаю, что это довольно странный ответ. Я не буду этого терпеть. Ладно, давай попробуем то, что нельзя загуглить. В каком биоме я нахожусь? На равнинном биоме. Неплохо. Я думаю, что ты можешь быть полезен, поэтому я возьму тебя с собой. Верите? Верите, что это? Торговая марка? У него торговая марка? Ладно. Хорошо. Что ж, как дела, ребят? Я думаю, сегодня мы поиграем в Майнкрафт с модами. Скорее всего, вы догадываетесь, что мне его прислал друг из Дискорда. Я буквально не знаю, о чем он. Хотя, я уже знаю, что он о Верите. Надеюсь, вы поняли. Я не совсем понимаю, чем этот мод отличается. Может, потому что здесь есть Верите, и все? Мы просто попробуем. Не знаю. Мы просто... О, голос летел. Надо добыть немного железа, построить дом и смотрительную площадку. Хей, я. Ладно, 20 угля. Этого должно хватить. Ого, здесь так темно. Кто выключил свет? Ладно. Бро, этот факел освещает всего 2 блока. Что ж, весь первый день я провел в пещерах и ничего не нашел. Мне нравится, этому чел вообще ничего не смысляет, тем, что у него нету города, вот это все, у него как выглядит предмет, понятно, что-то не старая версия Майнкрафта, этим предмет не добавляет, только видите, он меняет очень много структуры и как ладно, без разницы. Скучно. Что ж, давай поговорим с Верите. Верите, какой звук издает корова? Погоди, ты так умеешь? Какой звук издает крипер? Какой звук? Ладно, это скучно. Что я вообще делаю? Так, стоп. Верите? Где находятся алмазы? Ниже на уровень 58, 73 блока на северо-восток. Ох, ладно, ты можешь быть полезен, но если это неправда, то я тебя удалю. Я говорю только правду. Я так, по секрету скажу, у меня факела заканчиваются, ну ладно. Вот, это, ладно. О, Так, во-первых,
Я не знаю, почему я так застонал. И давайте забудем об этом. И во-вторых, заинтриговал ты меня, верите? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков на восток, и ты ее найдешь. Бля, нам не показали, Погоди, как нам ты задавал. полностью прав, верите? Почему он не реагирует? Почему ему так все равно? Я его чуть до смерти не забил, а ему все равно. Он Сигма? Сигма? Почему я это вообще пою в 2026 году? Ну и пиздец. Хз. Как будто неплохой обмен. Может, мне начать выращивать картошку? Верите, этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя выглядит довольно неплохо. Это невыгодно. Как скажешь. Здорово? О! Подожди, ты был прав. Хм, я знал. Ладно, я закончил свой дом. Конечно, он выглядит отвратительно, но что есть, то есть. Верите, завтра будет дождь? Да. Че за пи... Верите, я не знаю, где я нахожусь. Обернись. Я ненавижу тебя, бро. Нет, это не так. Верите, у меня нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Типа салата. Я вчера и вправду ел пиццу. Спрашивай о чем угодно. Я все знаю. Ладно. Забыли. Верите, есть ли еще одна деревня поблизости? Я хочу поторговаться. Да, на юге. Но опасайся тех, что на востоке. Почему? Зачем? И жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? Исчезли. Ладно, сколько у меня Бля, я кончил, там хавает очень вкусные пирожки, да, хавает, там, хавает очень вкусно, да? изумрудов? 23. Я думаю, мне этого должно хватить, чтобы купить что. Бля, я сейчас, понимаете, делать холлер в Майнкрафте, это так себе, потому что то же самое, наверное, делать холлер в играх, где главный герой по рубах. Какой мы в Майнкрафте Стив это в прямом смысле человек, какой по планете захуярит, если захочет. Что-нибудь хорошее. Ладно, если у вас очень много времени, мультивселенную, ну все уничтожить, все сущее в мироздании, все сущее, Но мне нужна еще одна деревня. кроме себя. Если он бессмертный, бля, я клянусь, Стив это есть бессмертная тварь бесконечными возможностями, какой может делать все. Погоди, это одна. И рядом с ней есть еще одна деревня. Нормально, банально. Надеюсь, я найду здесь что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с хорошими чарами. Это было бы неплохо. Я Яблоки. А, Где жители? Почему никого нет? Погоди, Исчезли, да? это та деревня, о которой рассказывал мне, верите? Тут никого. Да. Погодите, я хочу спросить. Не, я понял, но я не с тех людей. А вы видели? Не буду верите? говорить. Бля, зачем ты верите собой не то? А, ладно. Верите, что здесь произошло? Что-то ужасное. Как будто был рейд жителей? Хуже. Нет. Ну что? Кто-то был очень голоден. Я себе, он без шлема ходит? Ладно. Без шлема, тогда без шлема. Захавать тебя. Мне это не нравится. Я пойду домой. Бля, верите, забирай.
Ладно, только хорошее настроение. Расскажи мне анекдот. Почему курица перешла дорогу? Потому что они переходят дорогу. Конечно! Походу, анекдоты — это не твоя сильная сторона. Ух! Я на вершине горы. У, она, походу, плоская. Я вот смотрю и думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. Я здесь вижу почти все. Конечно, туман мешает, но это к лучшему. Что? База... Ладно, смешно. База уничтожителя монстров. Ты хочешь рейд поставить? Отлично, я закончил смотровую площадку. И она выглядит довольно офигенно. Что было, то было. Ты живешь один? В реальной жизни или в игре? И там, и там. Думаю, что да, и это одиночный мир, но зачем тебе это? Просто интересуюсь. Ладно. Какое твое любимое место? О, значит, Ну, теперь что-то. ты мне задаешь вопросы. Мне просто интересно. А, может, гора, на которой я построил смотрительную вышку, там, где твое место спавна, оттуда все видно. Звучит неплохо. Бля, увеличи, блядь. Как... Когда ты понял, что тебе мало платят, и ты играешь с дураком, твое лицо. Подожди, что? Что с ним? Твое лицо изменилось. Нет, Ты раньше улыбался? я все еще улыбаюсь. Эй, верите? Мне вот интересно, можешь ли ты создавать звуки, к примеру, Когда ты понял, что ты работаешь бесплатно. не из Майнкрафта? Да? Да. Это неплохо. Включи мне какую-нибудь песню. Зачем ты Uber забираешься? Это на самом деле неплохо. Что это? Что-то, что мне нравится. Ну, у тебя есть вкус? Бля, звучит как угроза. Бля, братан, я несъедобный. Я сделан из самого неполезного материала во вселенной. Я Стив. Мама. Доброе утро, верите? Есть что-нибудь на Привет. сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. Что? Чего? Что-то случится через 3 дня. Что, да? Что случится? Бля, братан, я максимальный уровень пофигист. Если... Я не знаю, что должно случиться, я охуел, вот в чем протезе. Что-то. Что-то Что-то. плохое? Не, Да. хорошее. О, я могу это остановить? Мог. Мог бы. Так, мне нужно будет Бля, построить верите, воруюсь. какую-нибудь защиту для моего дома. Бля, он просто начал угорать. Так, хорошо. Теперь у меня есть дыра, и мне нужно добыть Прыгай. ведра славы в деревнях. Бля, ты думаешь? Поехали. Этого должно быть достаточно. Теперь, если кто-то будет следовать за мной, то я просто буду открывать люки, и они будут падать. Я думаю, что мне нужна железная дверь на наблюдательной вышке. Так намного безопасней. Это что-то вроде аварийного... Это не тупость. Это то самое поставить противоядерную дверь. Ну, у тебя дверь сделана из дерева. Круто, дверь может выйти из прямого попадания ядерного арсенала всего мироздания, но стены из дерева. У тебя, блядь, там окно есть, кажется. пункта. Убрать это и... Да, у тебя окно есть. Бу. Это максимально тупо. Ты выглядишь по-другому. Я всегда так выглядел. Я не думаю, что это правда.
Братан, ты настолько пофигистичный, ты с ним, бля, сколько ходишь дней, бля. У тебя настолько странная память, что ты не можешь запомнить, чер, как выглядел приблизительно. Это не момент этим, что у него урубка на 1 сантиметр меньше старая, ты разницу увидел. Если такую разницу, то тогда сыс какой-то. Но, опять же, он немножко, что сказал, он немножко поменялся, блядь, ты с ним дружишь, да, и, блин, да какой ты друг, если ты такую разницу не видишь? Я всегда так выглядел. А как Ты хочешь, братан? постоянно повторяешься. Хочешь Ты пиццу? сломался? Кость или ящик? Верите? Верите? Go One Piece. Какой звук издает дверь? Дам. А, Ты это сделал? Не, ветер. Привет? Бля, Ладно, хороший холод, потому верите. что он начинает, как обычно, проходить, потом немножко падает на СЗО. Ну, нормально. Моменты холода, они слишком банальны, но банальность они всегда плохо. Я не знаю, что происходит, но ты Ты вообще никогда не знаешь, что происходит. Что это за фигня? Останови это! Блять, останови это, верите? Братан, звук игры уменьшится. О, боже, что это такое было? Ночь. Ночь. Какого хрена? Бля, ты намек, что нас ятика ударит, или что это? Бля, ладно, это испугало. Но ночь так не звучит. Ты странный. Я не знаю, что происходит с Верите, но это абсолютно ненормально. А, норм? Что ж, мне нужно будет построить защиту вокруг дома в виде стены. И поговорить с ним об этом. Отлично, я закончил стену, но она не для защиты, а для поиска пути. Я могу направить в этом направлении, а затем использовать ловушку, чтобы они туда упали. Ладно, я скачал мод на фонарик из-за того, что шейдеры слишком темные, и в них просто ничего не видно. Поэтому я поставлю сюда, и он будет тут, если понадобится. Мне интересно, вот почему Верите? это... Это алтарь, верите? Демоническая... Ладно, обязательно. Если стейк и свинина, без разницы, восстанавливают 4 сердечка, золотой макоп сколько восстанавливает? Там золотой макоп тут по один тут должно быть. Если не сравнивать золотую яблоко и супер золотое яблоко. Деревни пустые. То Да. голодное существо. Это ты? Не, Ты то существо, которое приближается? не. Верите? Да, не. Нет. Ну нет, это тупо, просто если он дюпается, тогда он одновременно существует в двух местах одновременно. Это уже идет на квантовую физику, а там уже такие способности Майнкрафт холода не делают. А если это так и будет, ебать там чувак пошел. Это ты. Нет, братан, тебя не смущает, видите, с тобой 24/7 ходит, а там сзади в деревнях люди умирают, типа погибают, жители убивают. Нет, это просто, видите, там нам показывают, там именно существо, там не магия. Когда, видите, существует одновременно в двух местах, а это уже муторно становится. Ебать он увеличивается свои способности. Я покончу с тобой. Я точно покончу с тобой. Я с тобой покончу. Братан, он деревни вырезает. Он одновременно существует в двух местах. Ты ёбнулся? Там торец какой-то. Хорошо, верите. Я думаю, что ты намного дольше, чем я в этом мире. Я думаю, что ты знал, что случилось с этими деревнями. Ну да. Поэтому я тебя оставлю здесь. Это не поможет. Это тупо. Я просто уйду на свою вторую базу. Я знаю, где твоя база. Да, конечно знаешь. Ты все знаешь. Скоро все будет кончено, моб. Ты мой. С меня хватит. Все, с меня хватит. Я знал, что ему не стоит доверять. Бля, я сейчас понял, едете, это Сундера ёбаная.
Бля, похагуй! Блядь, ладно, убивайте эту тварь. Не имеет права состояния. А, курица. Да, без сарказма. Верить это чисто Окей, сундера. судя Если так по задуматься. словам верить, завтра что-то произойдет. Кто у тебя фонарик? О, у меня нет камня. Ладно. Создадим. Придется развести костер. Бля, немножко осталось на какую-то шизу, да? Немножко. Опять за меня Ночь кажется, наступает верите, слишком быстро. не монстр, И две тем отдельные более это скоро сущности. произойдет. Я не Но говорю, что верите норм, чел, он там немножко Я сазанутый. Ну кто должен быть без в сызы? порядке. 27 надо Я запер верите Верите, спасти. и я на страже. Блядь, это еда сколько готовится? 5000 Окей, лет? у меня есть еда, броня, блоки. Меня не достанут. Меня точно ничего не достанет. Достанет, Бля, это обычный Майнкрафт тебя достанет. Ладно, пойду спать. О! Чего? Нет. Нет. Этого не может быть здесь. Его просто не может быть здесь. Нам тут показывают, что он внизу. Нам тут показывают, О, что он тут внизу нет. тусит. Ладно, я в порядке. Я в порядке. У Он меня внизу, есть чем меч, у меня есть Нахуя он спускался, я сам не знаю, ну факел, ладно. у меня полный комплект брони. Все окей. Ёбну, ты что сказать? Привет, братан, как дела? Бля, не обманывайте, это свободу не верите. Музыка Я поверить, верите? это брат-близнец верите, но это не верите. Привет. Ебать ты... Верите? Ебать ты выходишь из стилистики Майнкрафта без да, чувствуется, я тебя просто засуну риск в стоп. О, мой бог! Нет, Беги, верите, беги, беги, верите? беги, беги, беги! Ну, окно закроешь. Боже! Окно. Уходи, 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 уходи! Что Окно. я наделал? Окно. Что я наделал? Что я Давай. наделал? Что я наделал? Давай так, самое банальное, что я могу придумать. Он поворачивается, там ебак, он охуевает от ебаки и помирает. Ладно, есть вторая часть, есть вторая часть. Охуевает от ебаки, топором ломает доски и через дверь нахуй раном прыгает через мост, падает, у него мало хапа, он бежит, бежит. Забирай эту цель, забирай есть путь, он бежит. Он сзади? Сзади, да? Бля, я ССО высшего порядка, я знаю он сзади. Я даже Империум могу туда поставить, я настолько уверен, что он сзади. Ладно. Я думаю, он ушел. Но я не глупый, чтобы идти и Блядь, братан, у тебя минусовая IQ, окно. проверять двери. Я останусь на этой кровати Ладно, столько, сколько идиот. потребуется. Раз, два, То, три, что кара музыка закончилась, божественная. это не значит то, что оно На! ушло. Я не настолько глупый. Ладно, интересненько, посмотрим, потом вторая часть какая будет. Ну, именно у этого есть какой-то шарм, честно сказать. И опять же, едете чувствуя... что сказать? Мне кажется, едете... Бля, это два отдельных сущностей, я уверен. Ну, может, буду ошибаться, но мне кажется, это две отдельные сущности. Пишите свои комментарии, как вам ролик, как вам реакция, пишите ваши теории, что думаете, откуда видите, что это такое, что за монстр. Понятно, это крипипаста, ну, говоря, не крип... Ну да, крипипаста. Ну да, это крипипаста, если задуматься. Пишите, как вам, пишите качество сюжета, увидимся в следующей реакции. Всем пока и когда-нибудь посмотрим вторую часть. Всем пока!